Итак, господа подписчики, приехал к нам автомобиль Mitsubishi Sepia, по-моему, там что-то такое. Двигатель 1.6, он тут собранный уже из трех. Блок там от 2-литрового стоит, головка от 1.5. Короче, ну такое своеобразное транспортное средство. Приехал со стуком двигателя. Давай, Андрюшка, заводи. Поставь там в парковку, что ли, блядь, чтобы не уехал никуда, блядь. Вот так вот стучит двигатель. Глуши ее нахер, а то зачем-нибудь сломается там еще к чертям собачьим, блядь. Вот. Так что вот такая вот канитель. Будем разбирать, будем снимать. Завтра с утра Андрюшка начнет его выкорчевывать оттуда. Будем дефектовать, смотреть. Потом видосик снимем вам, что произошло с двигателем. Все, всем спасибо, приятной ночи.